Показатель он CRI или color rendering Index. и вот он. Можно сделать его в нескольких. Не знаю, хорошо ли видно, но ну, в принципе видно. Как правило, он колеблется в диапазонах от 70 до 95-97, потому что это тот индекс, который показывает, какое количество цветовых оттенков мы теряем, когда светим на любой предмет искусственным источником свет. То есть мы берем солнечный свет, это сто процентов, это эталон, это так называемый арбитражный образец, тот, от которого вы потом будете мерить контракты. И дальше, вот если мы посмотрим на это яблочко, это 2700 Кельвинов, это все фотография сделана в теплом белом свете 2700 Кельвинов. И вот если 70 этот индекс, то 30% цветовой оттенков мы потеряем. Ну представляем, да? В солнечном свете мы различаем 65 миллионов цветовой оттенков. 30% убрали, ну так, приблизительно 22 миллиона цветовой оттенков мы потеряли. Если 80, 20, 90, 10, ну и дальше. Если берем 97, то вот здесь потеряли всего лишь 3%. К чему это приводит? В зависимости от сферы деятельности, ну, самые простые вещи, девушки красят ногти, волосы, тени в салоне один цвет, выходят на улицу. И все. Мастер потерял клиента. Деньги улетели. Все, пока. А дело в одном. Посмотрели. А, нормально. Пойдет. А деньги все ушли. Ну, сэкономили. Ну, притом не обязательно сэкономили, а просто не обратили внимания. Поэтому чем выше индекс этой передачи, тем меньше мы теряем. Но сейчас и какое, какое заблуждение это ведет? Каким основным заблуждением это ведет? Очень часто, особенно ну, я сталкивался больше это в мужском ритейле, что к нам обращаются и говорят: сделайте нам свет белым, а то у нас желтый, и наши покупатели приходят, покупают синий костюм, а он оказывается зеленым. Ну или наоборот, приходят и вот начинаются скандалы. Сделайте нам белый. Ну, мы всегда говорим просто о том, что мы вам можем сделать белым, но если раньше э, зеленый был синим, то просто поменяется. Наоборот, потеряются другие, то есть у вас будут те же самые проблемы, только э, с другой стороны. То что, то, что говорится, то же самое, только в профиль, да. И, а дело в одном, дело в индексе цветопередачи. Там одни цвета потеряли, там другие цвета потеряли. И это не зависит от цветовой температуры. Цветовая температура это как раз теплый цвет. ой, теплый белый, нейтральный белый, холодный белый. Это все белый. И то, как видятся вещи, это все равно, это индекс цветопередачи это не имеет отношения к желтизне, это не имеет отношения ни к чему другому. Только один фактор индекс цветопередачи. Поэтому не имеет смысла даже пытаться да, менять с белого на желтый, с желтого на белый, ну и так далее. Ну и соответственно здесь еще очень, очень важная история с этим это то, что есть какие-то цвета, которые мы, или вещи, которые мы привыкли с чем-то ассоциировать. И потом вдруг мы начинаем в попытке, мы еще об этом, на, на этом остановимся, но мы в попытке сделать холодный или белый, или еще какой-то, мы начинаем шалить, и в итоге а, хорошая кожа может превратиться в дешевый дермантин. Отличный когда-то был опыт у нас в э, Милане в Армане. Ну, все же были в Милане. Там есть Армани магазин. Да? Приходим, туфли. И продавец. Отличные туфли. Идемте, я покажу вам на улице. Потому что здесь непонятно, что с ними происходит. Это случай жизни. Бывает, они выглядят по-другому, что-то с ними, что-то страшное. И тут мы начинаем вызывать настороженность у клиента, когда ему говорим: да, давай. А настороженность – дело страшное, мы об этом еще остановимся, то, к чему это приводит. И что еще свойственно, общая проблема а, современных источников света – Это тут прожектор, да. Это пульсация. На это вообще никто не знает, никто не спрашивает. Какая пульсация? А хорошая. Есть нормы. А нормы мы выполняем. Какие? Цифры. Все хорошо. Ну а потом получается не очень хорошо. А именно вот этот вот момент а, перевода, да, мы в сети имеем переменный ток. А современные источники света, ну вот диоды в частности, сейчас все в диодах, мы тоже, у них есть свойства, они работают на постоянном токе. И для того, чтобы перевести переменный ток в сети в постоянный, который нужен диоду, нужно определенные компоненты, которые это должны сделать. И если этих компонентов просто в блочке питания или в драйвере мало, или они неправильно собраны. Или они для другого созданы. Не для ритейла, да? То можно получать вот такую вот, получить вот такую вот картинку. Видите? Красивый, красивый, красивый. Ой. Ой-ой. А это хороший европейский прожектор. Отличный на собранных комплектующих. Только производитель сделал одну простую штуку. Он взял отличного производителя, одного из трех лучших в мире производителей комплектующих, но взял ту серию драйверочков, которая не предназначена для ритейла и не предназначена для прожекторов. Бренд тот же классный. А вот серия которая для другого предназначена там, где не нужен. А знаете, что происходит с вами, с нами в этот момент? Вроде бы ничего. Скажите это своему глазному нерву. Потому что вот это вот каждое мерцание, оно напрягает его. И в итоге, если драйвер плохо... Сформированный, мы получаем 50 раз 50 сокращений глазного нерва в секунду если перевести на эмоциональное состояние и на химическую регуляцию то происходит всего лишь одно сразу вырабатывается кортизол потому что организм начинает подозревать. Что-то тут неладное, нужно отсюда петлять. Стресс. Просто стресс. И все. И мы в итоге, получается, ходим по магазину, смотрим на магазин. Магазин красивый. Крутой бренд. Отличные товары. Но некомфортно. Вроде все складывается, даже с ценой складывается. И, конечно, сам товар, цена, это очень важно. И очень часто это является очень важным фактором. Но дальше начинаются нюансы. Да? Мы же помним о том, что нам нужно еще со средним чеком поработать. И да. В итоге в чеке оказывается не, не три потенциальных товара, а один. Потому что, ну как же надо? Мы же решили. Но что-то не то. Что-то не то, что-то не так. И как-то это все плохо складывается. И мы уходим. Ну, соответственно, количество чеков уменьшается. Никто не отменял важности товара, никто не отменял легенды бренда, потому что именно история бренда и эмоциональная привязанность какая-то, это модность, это самый путь, ну, самый короткий путь к продажам. Но дальше начинаются нюансы, и как раз в этих нюансах все и кроется о том, что меньше количество чеков, меньше конверсия, меньше средний чек. А дальше же мы же понимаем, что тут еще, когда мы начинаем эти все факторы складывать и, и влияние на прибыли, то каждый новый товар это экстра товар, это экстра прибыль, при том здесь коэффициент намного выше, потому что да, когда мы покрыли все постоянные издержки, то дальше мы начинаем больше зарабатывать. И это важно. Нельзя игнорировать этот факт. Потому что как только мы начинаем его игнорировать, ровно с этого момента, мы создаем себе большие проблемы. Поэтому то, что мы рекомендуем, да, вот мы, мы всегда рекомендуем, независимо от того, кто, просто попросите своего поставщика светотехнического оборудования, чтобы вам сказали модель и серию, ну то есть производитель и серию. И просто посмотрите технические характеристики. Ответственные производители всегда их пишут. Здесь у нас есть очень хороший пример. Это компания Philips. Сейчас Signify. У них есть две серии драйверов. Одна серия драйверов без пульсации, она предназначена там, вот она как раз для ритейла и предназначена, не только для жилых помещений и так далее. И есть вторая серия, которая, у нее задачи другие, она такая же качественная, называется CertaDrive, Drive, да? Одна называется Кситаниум, вторая называется CertaDrive, И это отличная, это лучший в мире производитель, это лучшие продукты, лучшее качество, но это два разных предназначения. И у нас очень часто мы сталкиваемся с ситуацией, которая э, к нам приходит клиент. А говорит, что-то что не то у меня в магазине. Мы говорим, а давайте разберем прожектор и посмотрим. Потому что мне же сказали, все на Philips, все классно, да, или там на острове Это значение не имеет, потому что у всех производителей есть эти линейки. Я говорю, ну давайте. Открываем и смотрим. Ага. А вот что у вас не так с покупателями. И, и почему вам не кажется магазин таким комфортным? Почему э, не формируется та экстра продажа, на которую все рассчитывали, которую ждали все? Это все очень просто. Просто не обратили на это внимания. И это та штука, которой пользуются многие производители. Просто пользуются определенными незнаниями, которые есть. Ну, вроде же да, Philips. Класс. Да? Это супер. Поэтому обращаем всегда на это внимание. Это очень важно.